Так, зайшли ми в музей гуцульського побуту і житності. Ух ти! клас. Верховинський район. Тут все от собрано. Люди пособирали. Красотінь, бутилочки. девчонки разглядают. Вот одежа гуцульская женская. Так, у нас тут... Тут не видно. Гуцульский кептарик. Копылюх. О, наверху маслобойка. Так, что еще тут можно посмотреть? Ага. Прялки. Пряжу ткать. Вот пряжа. Еще красиво. Посуда. Седло на коня. Так, что еще тут? О, красота! мясорубка ручная бочечка для вина где где то для коней сбруя всякая старинные ступки весы скрипки о ермо, это волов запрягали походу наверху. Вот. Красиво все, интересно. Ну, вот, Украшения. Красота. Супер. Вот гуцульские пояса старинные. Красота бартки, топорики. О, попрышек. Ух ты. Так, что еще тут? Фляги. То, походу, Первая мировая война. всякие штуки. Что еще тут у нас? Револьвер. Нерабочий. Пряги. Австрийская империя. Документы. Герб. Это сабли. Но интересно. Прикольно руками. Так, тут оружие. Ну, понятно, что оно все не работает. Ой, Федя, а ты откуда тут взялся? Я аж это очканул. Да как сказал Леопольд. Простите нас, рога. Вот печь с казанками. Вот еще. Ну, я так быстренько снимаю, чтобы видео не растягивать. Тоже сброя старинная, не рабочая. Ага, охотничий рожок чучело оленя, фазан. О, машингвер. Таня, дивись. Да, кулемет ты. Чего Что это, пила Гитлера или что это? Машингвер. Пулеметы, макеты. Тоже вот фляги. Ага, тубусы. Ох, нифига себе, капкан ты такие бачила. Размерчик вот, нога моя. Фига себе размер. Так, гильзы. Гильзы от снарядов. Вот каски. немецкие. Ох, не даже вижу тут. Есть. Да, в горах. В горах оружие еще можно находить. Мины не рабочие. Все это. Да, интересно. Вот так вот побывали мы в музее. Обалденно. Еще один такой забыл, не заметил его. Нифига себе пулеметик. Вот то была лайка. Фига себе. Вот это машингвер. Ну, находимся мы сейчас в музее ретро техники пана Василя. Когда-то мы уже тут были. У него пополнились экспонаты. Вот. Добавились москвичи. Вот. Так, давайте посмотрим, что тут еще есть. Наверху дешки. Ну, бочки уцульские. Вот, в каких делали сыры, бринзу. Прикольно. Так, что у нас тут еще есть? У нас тут, ух ты, точильный камень, жерна сюда насыпалось зерно и крутилось, вот О, камень тяжелый, и крутилось вручную, так мука была. Тут точильный камень, маслобойка, масло взбивали когда-то в старину ретро мельничка можно молоть каву перец такие вот штуки и такие вот штуки тут есть прикольные что-то типа лапки так вот это у нас это утюг утюжили белье когда-то утюжили это шинковка для капусты Крыто самодельное. Ну, чуть подальше. Опа! Тут равновесие теряю. Вот такое долбленное корыто. Одно, второе, третье. Ух ты! Сейчас еще покажу. Так, куда тут выйти? Ух ты! Сейчас я выйду. Конячка пони. Так, наши машины вон там напротив наш лагерь. Ну, 401 у него был в Москве, вот добавился такой вот экспонат. Дуже цикавый. Интересный. Запорожец кабриолет. Кабриолетик, горбатый. У него был один, а сейчас еще один вроде добавился. Ну вот такое вот куча машин тут. Ага, наверху. Вот игрушки, автомобили, детские прикольно значит тут у нас обувь и гуцульская и кирзаки я вижу сейчас коньки о клево что-то типа лапки, так ага тут музей у него музыкальные инструменты какие-то балалайки так, там я вижу утюги старинные. Тут посуда бутылки. Самовары. Вот, целая куча самоваров. И тут весы, ух ты, всего полно, ну не могу все снять немножко потемнело. Ну вот так вот. Наши ребята ходят, смотрят. Значит тут вот... Стоїть такий самовар. В ньому залитий чай. Чай з горних трав. Вот. Вчора ми тут заходили, нас угощали, тут безплатно. Береш чай, набираєш собі стаканчик, п'єш з горних трав. Самовар робочий, все качегарить, труба. Вот такі діла, Тарабанд машина. москвичок. Лодя, 403, да, по-моему. Бо я уже запутался в них. Ой, у них. У да. них там по морде. Ну, по по морде видрезняется З'явилася Ниса. Победа. Да, круто, круто. О, улики на месте. У него там мулики вот в лесу стоят. Пчелки мед носят. Круто. Круто. Машина. Тоже такая вот. Что вы говорите? Уже ничего. Викорочите машину чи Ну вже розкорочуть бись, вже пів морди відкриває. Що ти тут на, наробив? <кхух> Хочу їхати. Ні, не клює нічого. Не клює, так? Да? Ніхто нічого не клює. А диви, який там москвіч стоїть. <кхух> Вон бачиш. Рожевий. Рожевий. 403. Або семий. Або хто його знає? Ну 400 да. якийсь. Да, да. Вот ну, такая база отдыха. Тут вот домики, столовка. Вот еще у него домики тут. Вообще прикольно, прикольно в горах. Вот у них Карпаты наши. Красота. Шкода Мурчика нема тут. Шкода Мурчика не досталось. Яхтяна, расскажи нам что-то. Я хотел Мурчика с собой взять. А что не взял? Я за ним по машине будет прыгать, он <гум> же не привык кататься. что рассказать? <гум> гарно тут. Одним словом, гарно. Гарно, да. Приемно. Гостинно <гум> тебе... нас встречают. Что? А ну, ну, У тебя сережки с гуцульским орнаментом. Да, арнаментом. сережки с ну, гуцульским орнаментом. А где сережка? Нифига себе. Нема. Круто, слушай. Да, все, все, я ты гуцу, гуцулка у нас. Вершечка. Да. Да. Гуцулка. Ну, так кажут на них, да? Да. Так кажут, да. Так, что мы еще? Он там в музее, знаешь, такая фотография, я кажу, маю. Пока зупиняем. Так, ну и, и вот такая вот красота тут. Что-то в сказочном стиле. Вот избушка на курячих ножках. Баба Ёшка. Добрый день. И тут вот в таком стиле беседка. Альтанка. Печь, чайник. Все дуже гарно. И с вкусом, с маком. Такая вот территория базы отдыха. Вот чучело всяких самодельные там и медведи, и дикие козлы. Вот так вот все выглядает. Такая вот территория. Ось скала. Ну, в общем, клево все тут. Все дуже гарно. Наши почивает. Ну, на этом пока что выключаю. Так что вот так вот.